Покажи, как ломать. Как ломать? А ну-ка сломай. А, еще толстый ломай. Ой, молодец. Огонь делаешь ты? А, да? Да. Давай. Молодец. Это бросить? Да. Так. Молодец. Вот так делать? Да, Получила. да, так и было. Попала. Да. Все, шашлыки будем делать сейчас. Да. Оп, вот, ты не упал. Оп. Выйди. Все, молодец. И тата тоже. Да, ты умничка. Да, после положи вот. Вот возьми и положи. Вот так. Вот так. Положи вот так. Да, оп, положи. Это ломать Поломай, надо. поломай. Ломай. Вот, молодец. Да, вот так положи. Вот, положи вот так. Положи, да. Все, вот. Иди, неси, ложи. Давай, да. Там тоже понимаешь. Сейчас весь мусор принесет сюда. То же самое, говорит, сейчас, говорит, этот, вот, говорит, уберешь там. Я огонь, Ой-ё. я огонь Я делаю. огонь выпью. У вас же два фотоаппарата же, одну подарите мне. Это сырое. Сколько фотоаппарат? За детском. Пофиг. Это сырое. В детском ты ез. Зерном мастера. Один детское, один взрослый. Весна. Давай, ложи. Ложи. Давай. Отойди, зайка, все. Сейчас это. Ёп, давай, ложи, полностью ложи. Черный отек все положи. Это девушка делает. Черный отек все положи. Вот так. Она не будет. Она сырое, Алия. Она сырое. А кто тогда? А то тогда сырое же нельзя. Сухое. Сухое. Давай, сырое неси, давай. И сырое, и все неси мелко. Все неси сюда. Да, что попадет, то все. Это мой сиколь. Давай. Это мой сырой. Это мой Давай, сын. твой сырой тоже неси. Мой сырой тоже неси. Да, вот так много вытащи. Еще вытащи. Да, вот так все вытащи и носи. О, все, давай, молодец. Молодец. Ломать надо. Молодец. Ломать надо. Молодец. Огонь. Не трогай сейчас. Ой, огонь. Ставь и все. Ставь, брось.